Привет, с вами Геймхакер и моя сестра Алиса. У нее нет канала, поздоровайся. Привет. Мы сегодня будем играть в игру под названием, конечно же, вторая часть охота на зомби. Да, ребятки, это уже третья часть. Четвертая будет завтра, когда над этим видео наберется 3 лайка. Давайте. Может, Так. 10? У меня столько подписчиков нету, какие 10. Ну или давайте хотя бы, наверное, 12 просмотров. Да, ребятки. Так. Ой, извините. Свалился. Если хотите, чтобы Тима Тима не вылил. И если вы хотите, чтобы я вылил моей сестре, как его, масло на голову. Нет, лизуна. Ну, не только лизуна, лимонады всякие. А если хочешь, чтобы я Алиса на Тима вылила вот это кашу? Это жестко будет, я думаю. Алис, ты что в кадр не попадаешь? Вот. Пушка Тесла. Ой. Пушка Тесла, все. Так, давушки. Вот она. Это видео будет длиться, конечно же, 10 минут. Опа-на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ребятки. Куда это вы? Апу! Получили гады. Опа-на. Так. Я не буду тратить, наверное, этих зомби. Я хочу накопить до 100. Потом эти зомби я буду продавать. Алис, ты где? А вот. Если хотите посмотреть мой Пашин канал, на который вместе там всякие вот эти кувырки делаем. Ну да, у меня будет второй канал, он будет называться Паркур Мастер от Геймхакер. Да, ребят. Да нет! Это это не который мы с тобой вместе, это который мы с Пашей. Пашей? Ага. Какой Паша? Паша. Кто это? Он уже в 4 классе. Представляешь, у меня скоро будет 15 подписчиков. Если мои подписчики будут регулярно набирать лайки, подписки, просмотры, я буду часто выпускать видео. В один день 4 видео, если мы наберем за весь этот год, например, 100 подписчиков, давайте. За этот год, если мы наберем 100 подписчиков, я буду снимать 4 видео в день. Все, это конкурс. Появляться только в 200 подписчиков. Ну, где-то так. Если смотришь... Давайте, ребята, тренируйтесь. 4 видео в день. Ну, у какого блогера столько не было. Если тут смотрят девочки, занимайтесь Фитнесом. Да, фитнесом. Не занимайтесь спортом, мужики. Не бабы какие-то. Девочки, надо уметь следить за шпагат. И, кстати, ребятки, у меня, я на этом канале буду проводить, например, как заниматься спортом, подтягивание, вот это. Да, ребят. Это все будем сегодня. Подписывать на канал. Ты что, ночью, что ли? Ты что, ночью хочешь, что ли? На улице холодно. Это ты будешь на улице, а тут? Вообще-то на улице. Я закаляться пойду. Снег.
Чего? Это смешно. Что, ку-ку? Я в снег пошел закаляться. Ах ты ж говно. Так можно, это не мат. Только летом закаляются, когда холодно. И что? А я зимой в снег. Я дебил, я знаю. Да ёп. Вот так. Пикап-мастер! Что это такое? Да, ребятки, да, ребятки. Это не я. Да блин, выключи, Алиса! Алиса, выключи. Так. Подпишитесь на канал, чтобы серии выходили чаще выходили серии. Подписывайтесь Алиса на канал. пока в первом платье. О, ребятки, вы это видели? Я уже на каникулах. Ну ты на каникулах. И, кстати, ребята, если у вас каникулы, ставьте лайки и пишите комментарии, у меня каникулы. Извините, я чуть-чуть отвлекся. Ребята, сегодня будет 12 минут видео, я уже сейчас стряхнулся, у меня уже голова едет. Я хотел сказать, 12 видео будет в день. Я хотел сказать, что 12 минут будет длиться это видео. Потому что у меня не хватает времени, скоро спать. Да. Алиса, ну ты можешь хотя бы уйти отсюда? Пожалуйста. Да ты девчью музыку включила, ты понимаешь? Хотя бы уйди отсюда. Вот это было жестко, пацаны. На тебе. Ну, если девушка смотрит, тогда пишите под комментарий, я смотрю твой канал, если хотите, не ставьте лайки. Или твоя девушка? Сохраню это навечно. Я тебя потом сохраню в голову. Я потом сохраню голову. Я тебе голову запомню. Обосваль. Я тебе пошлю голову в асфальт. Я тебе вышлю всяким подругам по голове. О, пацаняги! 4! X4! А хочешь узнать, какой номер у Вани Вангая? О, нафиг мне этот Ивангай, гей, блин. Ребята, кто не любит Ивангая, ставьте лайк, то есть ставьте дизлайки, а кто любит, ставьте лайки.
Логично. Я поставил лайк. Ребята, всего лишь за 10 минут можно себе набрать уже 50. То есть уже 41 зомби, это вполне нормально. Что это такое? Девушки пытаются придётся. Ну, девки, а? Можешь уйти, пожалуйста, своей музыкой? Зайди на кровать. Сейчас вообще спать пойдем. Алиса, спать пойдешь, если не выключишь. Ребята, кому не нравится девчачья музыка, поставьте лайки и говорите, я ее ненавижу. Что-то как-то у меня много лайков, я говорю. Вот там. Ладвин. О, ребят. Это классно было. What the fuck? Это что с моей мышкой было? Можешь уйти? Нет. Да почему? Уже 11 минут. Ребята, на 78 секунде мы, короче, останавливаем запись. Если кто не любит этот канал, ставьте лайки, а если любят, ставьте много лайков. Я тебя убью, понятно, ночью. Ребята, не, ну серьезно, если вы уважаете мой канал, мой труд и все такое, ставьте лайки, я пока еще в начальной видеоблоге. Еще и заплачу. Да я тебе бошку уже заплачу. И продам ее на базаре. Ой-ой-ой. Думаешь, я этого не могу? Даже туда. Я тебе голову сейчас сломаю, понимаешь? Да что у меня с мышкой? Уйди отсюда, умоляю. Когда подрасту, вы подписывайтесь на канал, если хотите мой канал, чтобы я сняла. Алиса, уйди! У тебя вообще интернета нету. Ха! Дома я сниму и пошлю. О, ребята, уже 13 минут. Давайте, удачи, всем пока. Капец.